Это все фиглярство, зеленое фиглярство. И попытка любыми путями оттянуть мир, оттянуть э, перемирие, и э, сделать что? Э, какое они хотят перемирие, какое предлагает банковое? Ну, смотрите, вот давайте порассуждаем на море. Российская федерация, Черноморский флот пощипан очень хорошо, сидит там э, по базам, и в Черное море фактически очень редко ну, выходит. Для чего же перемирия тогда на Черном море? А я отвечу, ничего личного, чисто бизнес, запустить портовую торговлю и все. Заинтересована ли в этом Российская федерация? Я думаю, нет. То есть войну не останавливаем, перемирие всеобъемлющее не объявляем, а барыжить будем и в том числе завозить вооружение. В воздухе? Ну, я ж практик и прагматик. Я смотрю на все вещи очень прагматично. Перемирие в воздухе выгодно сейчас действительно Украине в первую очередь. По причине того, что вражеские воздушные удары по нашей стране приносят намного в разы больше вреда, чем наши по территории Российской Федерации. Вот. Но в целом продолжаем войну. Продолжаем кем? Учитывая, что на 40% не комплект вооруженных сил. Продолжаем э, за счет чего? Учитывая то, что э, Соединенные Штаты в помощи сейчас отказали, а оружейные склады в Европе пусты. А Британия, Великая Британия расщедрилась и в кредит снаряды к Патриоту. Притом кредит очень и очень финансово невыгодный. И в таких условиях нас пихают на войну. Вот просто нас пихают на войну. И вся вот эта э, история, которую нам рассказывают, о том, что на суше мы продолжим бороться, мы не дадим там она о том чтобы войну продолжить. Я больше чем уверен, что Соединенные Штаты завтра на переговорах будут настаивать на всеобъемлющем перемирии и никак не будут воспринимать позицию Киева, она уже проигрышна уже вот со старта, зритель может завтра проверить, сказать, Игорь Владимирович говорил это, она не будет воспринята. Я понимаю, почему. Я понимаю и Трампа, которого, для которого мир на территории Украины – это громаднейшая политическая, международная, геополитическая победа. Я понимаю русских, которым этот э, перемирие на море и на воздухе не надо. Э, их еще надо будет поставить на место, что обещает Трамп сделать в плане перемирия. Ну, на суше это тоже надо учитывать. Потому что успех российских войск в Курской области мясорубка, которая фактически там происходит с нашими воинами. Мы к этому, я думаю, вернемся. Да, обязательно. Это все от фактаж. Ну и самое главное. Александр, когда я сказал, что склады оружейные пусты, они пусты. Оружие, боеприпасы нету в Европе. Есть в третьих странах. Но я скажу еще больше. У нас же такие э, э, закупщики, которых надо расстреливать. Александр, вы знаете, по хорошей традиции я у вас в эфире часто начинаю расследование. Я сегодня, вот у меня документы лежат на столе, я сегодня расскажу о закупках вооружений, о том, кто стал миллиардером. Миллиардером, внимание, и в гривневом, и даже в долларовом эквиваленте. И э, я думаю, мы все должны осмыслить, для кого война мать родная, вот как для этих граждан, которые миллиарды зарабатывают для кого это горе, слезы, потеря родных, близких, жилья, территорий, ну всего э, уклада жизни, всего что можно потерять. Поэтому э, я подхожу с пессимизмом к завтрашним переговорам, хотя и оставляю процент, процентов 10, мы даем 15, на то, что э, американцы просто трахти бедох сделают с украинской делегацией. Для, у них есть инструментарий. Мы знаем, как с обжаренной зеленой дупой бегали по офису и меняли памперсы, когда угроза санкций ну, нависла. Поэтому я не исключаю, что этот механизм может сработать и завтра. Но это всего 10, ну максимум 15%. Делегация, возглавляемая Ермаком, едет с повесткой дня войны, а не мира.